Сегодня, в нашем видео, речь пойдет о первой печально знаменитой атомной подводной лодке К-19. Подлодка К-19 стала первой советской подводной лодкой с баллистическими ракетами на борту и атомной энергетической установкой, а также положила начало строительству атомных подводных ракетоносцев в Советском Союзе. 12 ноября 1960 года субмарина вступила в строй. Она заслужила на флоте неприятное прозвище «Хиросима». Ее буквально преследовали аварии, среди которых были две, обернувшиеся тяжелейшими последствиями. Первая из них произошла 4 июля 1961 года. Во время первого боевого похода на К-19 произошла авария в системе охлаждения кормового атомного реактора. Опыт с устранением такого рода аварий у советского флота не было. Мы можем лишь восхищаться мужеством подводников, которые в таких условиях сумели сделать все, чтобы избежать атомного взрыва на своем корабле. Но дорогой ценой, в течение 20 дней после аварии 8 моряков уже на берегу скончались от лучевой болезни. Вторая авария произошла 24 февраля 1972 года во время очередного боевого похода в предпоследнем, 9-м отсеке лодки произошел пожар. В результате этой катастрофы погибли 28 членов экипажа подлодки, а еще 12 человек остались живы только благодаря собственному мужеству и поддержке товарищей после проведенных 23 дней в замурованном кормовом отсеке. А в 10:23 загорелось масло. В 10:56 К-19 всплыла на поверхность и начала принудительную вентиляцию отсеков, одновременно передав на базу сообщение о ЧП. Лодка находилась вдали от родных берегов, в районе, где бушевал сильный шторм. Поэтому помощь прибыла только через 2 суток к подлодке, подошло первое судно, сухогруз «Ангарлес». Но не принять на борт моряков, нуждавшихся в эвакуации, ни завести буксирный конец на лодку не удалось из-за шторма. Нужно было ждать спасателей, имеющих специальное оборудование. Но на это ушло еще 10 суток. Только 8 марта к терпящей бедствие лодке подошли корабли спасательного отряда, крейсер «Александр Невский», плавбаза «Магомед Гаджиев», а также 3 буксира. Всего в операции по спасению К-19 принимали участие почти 30 кораблей и судов Северного и Черноморского флотов. Все это время в кормовом, 10-м торпедном отсеке находились взаперти 12 моряков во главе с капитан-лейтенантом Борисом Поляковым. Им грозила смерть от удушья, если бы на 3-й день вынужденного заключения они не смогли по внутреннему корабельному телефону дать знать о себе своим товарищам в носовых отсеках, а те не сумели бы пустить кислород по трубопроводу. После возвращения лодки в родную гавань в течение 1,5 месяца ее экипаж, переживший такую колоссальную трагедию, расформировали. А саму К-19 после очередного ремонта, который тянулся с июня по ноябрь 1972 года, вернули в строй. И уже 8 января 1973 года она вышла на свою 5-ю службу. К-19 вывели из состава ВМФ только в 1990 году, а в начале нулевых утилизировали, несмотря на просьбу бывших моряков сохранить лодку. В 2002 году Голливуд снял фильм о героизме советских подводников, в отличие от российских коллег. На сегодняшний день от подлодки осталась только рубка, которая стала мемориалом. В июле 2018 года ее установили в деревне Никульская, Мытищинского района Московской области, на берегу Пяловского водохранилища. Не забывайте поставить палец вверх и поддержать канал подпиской. Вас ждет много интересного.